трошечки перейдешь в облаче. Сюда, оп. Есть. Рыбка есть. Что с малой такие? Да, вылочки, как всегда Мало. Как всегда короче. Классика. Вот такая вот. Ну ладно. Складываем его до своего пакета. Да, он там есть. Потім підрахуємо, що у нас там виходить. Ну і поважимо, яка сьогодні який результат сьогодні маємо. І спустимось. І в цей час поки поставив спінінг. А він вже там. есть, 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 Все больше меньше нормально платформа, я думаю. Размерчик таки мая будет бишь меньше краще, чем типа передние. Хотя... Да, хотя те самое, может На початку что-то такое выдала. Ясно. Такая, как и все так. Чикс. И так, друзья. Зараз буду показывать, какая моя проводочка. Да, рыба реально в полете ловить. проводочку я використовую, друзья опа Бачите? Якщо видно по, -по, по кончику опа есть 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 тут а есть уже узнал ну, хоть сейчас да я супротив трохи мабуть больше Ну, я вся больше, да, друзья. Вся больше. Вот так. Вот такая у нас платочка вышла. О, это хороший, хороший размер. Это реально хороший. Таких бы больше. Ось ну, і просто виявіться, чисто така риболовля, як от і на спінінг, на хижака, але тільки на Окуня більше схоже. Цікава рибалка, я б сказав. Так що спінінгісти, хто в цьому сезоні не наловив щуки і хижої риби в цілому, то пропоную вам відвідний повідець. І отримуєте емоції. Єсть, єсть тут єсть, тут а сидить уже. Знову ж таки невелика, але є. Краса. Если честно, был в очікуванні того, что тут будет серьезная рыба. Ну, мне так, про говорили. А як выдалось? то что тут слабенько. Ну, может, я не на той точке стою просто, но как-то так. Да, тут, конечно, чувствуете сразу, что размер не тот вообще, что я там стоял в мелочь. Ух ты, да, нет, конечно, чуешь, глянь

Тут размер, я мое хороший. Фу. Глянь, ты что, аж фрикцион срабатывает. Это ж... це... не... Дякую, кто предсказал. Это хорошая точка вообще. Ну, в плане того, что я думал, что шо... на камнях, это значит и там. Что, сошла, не? Не. Да ты что, глянь.

О, хорош. Да, тут, конечно, дело ее. И... Она а отводные именно работает, да? А то ну, реально Кальдера. Ну, бывало, что раньше не просто было и тягать. Вон, было немножко сюда тягать. это что-то. И так я бываю. С такого я уже наловил. Ну да. Тоже и коты, но, думаю, хватает. Тоже на это, да, на Тоже на отводный, да? Рабочая снасть. Вина. Ага. Ух, все хорошо было. Это хорошая рыбка. да. То, что надо, батончик. Опа. Да ты шо? Такие знижки, то можно всех поехать убрать, там всяких грузил, тормозил, там поехать убрать. Ну да. Старый, старый, старый. ему ему хоть бернись, но тела два ему насыпать. А этой, сходу, да? Че нормально? Ну, может, камин, но, но тут именно нормально. Это, по крайней мере. Кого, что сюда, что берегом. Я

О, это а прям хорошая вообще. Дай бог, чтобы не здесь шла. По-моему, что-то она так вдалеке взяла просто. Давай-ка взяла, может. Нет, это по-любому хорошая. Да, это хорошая вообще. Блядь.

Конечно, да це, думаю порибачу. Там тоже места хорошие, но там давайте уже подбираемся. Там... Туда в толпе, конечно. Там багато цепи, конечно, наши там, там, я второго

Ага. Uh -huh. uh -huh.